Но кто в нашем крае челитву не знает? Она так умна и прекрасна, настойчива так и властна, что ей возразить опасно. И утром, и ночью поет и хохочет, веселье полно сознание. И шутит она над нами, и с нею мы шутим сами. Ай-яй-яй-яй, что за девчонка? Но все тотчас же сыщет ответ, всегда смеется звонко. Жемчужные розы сулят ей сеньоры, но денег челите не надо. Она весела и рада, без денег и без наряда. Она от обычных леди, как солнце в зените, от всех кавалеров шикарных считает простого парня, что служит у нас в пекарне. Для нашей челиты все двери открыты, хоть лет ей не полных 17. Но взрослые все, признаться, ее как огня боятся. И любим ее мы, и сердим ее мы, из правил безмолвия ночи. Над нами она хохочет и делает все, что хочет. Ай-яй-яй-яй, зря не ищи ты в деревне нашей право искать такое другое челиты. В деревне нашей право искать другое такое челиты.